Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Благодарю Тебя, Господь Бог мой, что Ты не отверг меня, грешника, но удостоил меня приобщиться святынь Твоих. Благодарю Тебя, что меня недостойного причаститься в причастиях Твоих тайн. Нечестный кровью достоин. Первый, проходи. Но Владыка человека любит ради нас умерший и воскресший и даровавший нам эти страшные жетворящие Твои таинства. Первый, во благодеяние и освящение душ и тел наших сделай, чтобы они были мне во исцеление души и тела, во отражение всякого врага, в просвещение через сердце моего. Подходите, когда берете просфор, освященный хлеб, положите так руки, и чтобы вам положили на это. Не берите так, то берут, взял, пошел, машет рукой, чтобы не упала крошечка на пол. Благоговейно относитесь. Просвещение через сердце моего, мир душевных моих сил, веру твердую, любовь нелицемерную, в исполнение мудростью, соблюдение заповедей Твоих, умножение божественной Твоей благодати и Твоего царства приобретения, чтобы сохраняемый ими в освящении Твоем. Я всегда помнил милость Твою и жил уже не для себя, но для Тебя, нашего Владыки и Благодетеля, и таким образом, уйдя из здешней жизни, в надежде на жизнь вечную, достиг я места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение взирающих на несказанную красоту лица Твоего, ибо Ты – истинная цель стремления и изъяснимая радость любящих Тебя, Христос, Бог наш, и Тебя воспевает все творение во веки. Аминь. Владыка Христе Божий, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю Тебя за все блага, которые Ты дал мне, и за причащение причистых и разорящих Твоих танц. Молю же Тебя, благой и человеколюбивый, сохрани меня под кровом Твоим и в тени крыл Твоих, и даруй мне с чистой совестью до последнего моего вздоха достойно причащаться святынь Твоих в прощение грехов и жизнь вечную. Ибо Ты хлеб жизни, источник освящения, податель блага Тебе, славу высылаем с Отцом и Святым Духом, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Давший в пищу мне плоть Твою добровольно, Ты, огонь, сожигающий недостойных, не сожги же меня, Создатель мой, пройди лучше члены тела моего во все суставы, во внутренности, в сердце, и сожги терни всех моих согрешений, душу очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе, просвети пять главных чувств, всего меня пригвозди страхом пред Тобою, всегда защищай, охраняй и береги меня от всякого вредного для души дела и слова, очищай, омывай, устрояй меня, украшай, вразумляй и просвещай меня, яви меня Твоей обителью единого Духа и уже не обителью греха, что выбежали от меня по принятии причастия всякий злодей, всякая страсть, как от дома Твоего, как от огня. Когда-то ими за себя Тебе представляю всех святых начальников войск бесплотных, притечи Твоего, мудрых апостолов и сверх их Твою непорочную чистую Матерь. Прими их молитвы, милосердный Христос мой, и Сыном Света соделай Твоего служителя, ибо Ты единый благое освящение, а также сияние душ наших и Тебе, как подобает Богу и Владыке, все мы славу воссылаем каждый день. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет мне в жизнь вечную, и кровь Твоя драгоценная в прощение грехов, да будет же мне это благодарение в радость, здравие и веселье. Страшное же и второе пришествие Твое, сподоби меня, грешника, стать справа от славы Твоей, по ходатайствам всечистой Твоей Матери, всех Твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, свет помраченный моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя, благодарю Тебя, что Ты сподобила меня недостойного стать причастником пречистого тела и драгоценной крови Сына Твоего, но родивший истинный свет, просвети духовные очи сердца моего, источник бессмертия родившая, оживи меня, умышленного грехом, милостивого Бога любящий, милосердие Матерь, помилуй меня и дай мне умиление и сокрушение в сердце моем, и смирение в мыслях моих и призвание помыслам добрым, когда пленен бывает разум мой. И удостой меня до последнего моего вздоха не в осуждении принимать святыню пречистых таинств, но во исцеление души и тела, и подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять Тебя во все дни жизни моей, ибо Ты благословенная и препрославлена во веки. Аминь. Ныне отпущаешь Ты раба Твоего, Владыка, по слову Твоему, с миром, ибо видели очи мои спасение Твое, которое Ты уготовил пред лицом всех народов, свет во откровении язычникам и славу народам Твоего, Израиля. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство, сила и слава Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Уст Твоих, якоже светлость огня, осиявши благодать вселенной, просвети не сребролюбие Святой Божие. Не сребролюбие, мирове, сокровище снеска, высоту нам смиренно мудрее показал, но Твоими слови Сына козуя очи, а не за того сти молит слава Христа, Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, с небес приял весь и божественную благодать, и Твоими устами вся учишь и поклоняйтесь. Троице единому Богу, и не за того сти все блаженни преподобни, достойно хвален Тя. Еси бо наставник я, яко божественное являя, и ныне присно во веки веков. Аминь. Представься христиан, непостыдное ходатайство, как отцу непреложное, не презри грешных молений гласа, но предвори, яко благая на помощь нас верно зовущих ти, ускори на молитву и почисти на умоление, представительствующий пресно Богородице, сточтущих тя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без искрения Бога слова родящую, сущую Богородицу Тебя величаем. Именем Господним благослови, Отче.